Ну, как по вы понимаете, предлагала мне не партия регионов, слава богу, у них уже не было такой возможности, а предлагали мне вот так сказать, наши коллеги по борьбе с прошлой властью. То есть первое, что мне предложили, это мне сказали, так ко мне так подошли, и сказали. Ярков, а скажи, пожалуйста, вот как вот ты относишься? Я еще помню, это, так, это было так возле Катрусиного кинозала, так, так с придыханием. Вот а как ты относишься, чтобы быть начальником ГАИ, например? Я сказал, ну ментов вы не любите однозначно, ну как бы, ребята, понимаете, я понял, ну такой жесткой нет, это уже садизм, ребят, ну предлагать мне это садизм к огромному министерству, ведомству, то есть как-то, ну жестокость не может быть настолько беспредельная, ну люди ж, люди ж, люди ж, ну, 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 конечно, ну, ну не настолько они ужасные. Хорошо, хорошо, хорошо. А вот, а как ты относишься к Министерству культуры? Нет, нет, сказал я, лучше ГАИ. И все остальные предложения были примерно в том же ключе, потому что, ну подождите, ну ну какой из меня там слуга царю, этот солдат, там? я я уже вам сказал, что только с целью ликвидации там Министерства молодежи и спорта я бы туда мог пойти, ну вот например, да, или э, там в то же ГАИ. да, ну нам там надо менять все, ну то есть как как и в Министерстве культуры, ну вместо нищука я бы не мог работать министром, потому что у меня другие убеждения, я считаю, что Министерство культуры должно приносить прибыль, а не убыль. Ну, в конце концов, оно же занимается не коллегами, не э, там, детьми-сиротами, правильно? там, а Оно занимается здоровыми дядьками и тетьками, у которых руки и ноги выросли, я не буду говорить из чего, но они все должны в своей профессии зарабатывать деньги. И Министерство культуры, я считаю, должно быть прибыльным. Или его не должно быть, как в Америке или в Испании. То есть, вот понимаете, культура там есть, а министерства там нет. И то, что я посоветовал нищегу, я ему сказал, Жень, пожалуйста, тебе когда к тебе придут за деньгами, как к министру, ты посылай их к частному спонсору, чтобы тебе принесли 70% финансирования и добавляй остальные 30%. Тогда все получится. Поэтому, как вы понимаете, с такими подходами мне к Министерству культуры подходить нельзя, потому что все, кто себя по какой-то непонятной для меня причине причисляют к украинской культуре, они очень обидятся. Вот. А, потому что, вы знаете, вот у нас в нашей культуре на самом деле все, что культурное, оно само себя кормит. Вот Малкович, который имеет издательство Абаба Галамага или переводчик Морозов, которая до украинской мовы залучив уже такую кількість людей, які ніколи не будуть читати з дитинства книжки російською мовою, почему-то им до сих пор не дали Шевченковской премии. Я хочу додати, що до Шевченківської премії в мене дуже багато претензій. Наприклад, мене за все засмучує, те, що Шевченківську премію у нас, ну, така, яка вона є зараз, ні в коєму разі не може отримати, ну, наприклад, Разегоровіч Шевченко, якщо б він був живий. Йому б точно не дали. розумієте? Якось він б точно не отримав, бо він конкретно не підходить. І ось ці ось всі міністерства наші, вони, вибачте, мне были неинтересны. А Киеврада как-то, ну, ну, не знаю, может быть, мне попонятнее. Потом, ну, там я увижу каких-то людей, которых я знаю по Майдану. То есть уже веселее.